Я не буду лукавить, Татьяна. Мне не надо лукавить. Я здесь, я очень просто отношусь к этому кабинету. Мне не надо лукавить. Я не держусь за этот кабинет. Вон моя сумочка, я ее взял и ушел. Поэтому лукавить мне не надо. Это я, вы сейчас а зачем говорите? вы вас просили, потому, останьтесь, пожалуйста. Нет, мне не, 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 не надо просить. Я здесь не для того, чтобы меня просили. И не для того, чтобы лукавить. здесь а для того, чтобы защитить прежде всего свой дом, своих родителей, свою семью, своих близких, людей, которые здесь живут. Вот и все. Так как насчет, вы считаете, насчет есть такая угроза? Риска угрозы, я считаю, что ее нет. Потому что люди, которые служат в батальонах, это в основном добровольцы, это в основном патриоты. И это люди, которые не заинтересованы в будем так говорить, свержении или там в изменении действующей власти или действующей конструкции власти. Да? да, есть много недовольств по тем или иным причинам. Но это не та движущая масса или движущая сила, которая там может рассматриваться как потенциальная хунта. Это опять же одна, одна из фобий которые присутствуют в киевских кабинетах. Знаете, это вот мне напоминает анекдот, когда идут Винни-Пух с пяточком по лесу. Идут час, молчат. Идут два, молчат. Три, молчат. Винни-Пух разворачивается и дает пяточку, пяточок. Говорит, за что, Винни? Он говорит, идешь, молчишь, херню про меня всякую думаешь. Вот так и в киевских кабинетах. Вот они там себе живут своей жизнью. Абсолютно оторвано от реальности. Поверьте. И херню всякую думают. Слушайте, ну вы же та же вертикаль. Почему вы не доносите это мнение туда? Смотрите, мы пытались это делать. И что? Ну, там много других забот. Там много других забот. Они далеки от полей. Они далеки от отчаяния людей. То есть я здесь не стесняюсь. Если меня тут подходит гвардия протестовать, я выхожу к ним и разговариваю с ними. А не прячусь за, за стенами или за охраной. Я выхожу лично и разговариваю.